кто-то увидит сходство с ледяным треком, кто-то с жестким хоккеем, кто-то с американским футболом. Но рожденная в разгар Великой депрессии игра «Роллер Дерби» ни на что не похожа. Манхэттенские беспредельщицы против королев боли. От каждой команды на очередной двухминутный джем выходят по 5 игроков. Набирают очки для команды джемеры. Это игроки, обозначенные звездами на шлемах. Их задача – обходить блокеров противника и нарезать круги по треку. Иногда они это делают крайне виртуозно, но все-таки понять до конца, как формируется счет игры, с первого раза крайне сложно. Джеммеры не только получают очки за каждого оставленного позади соперника, но и за другие действия, включая удары. Прорываться вперед или блокировать можно только определенными частями тела. За всеми нюансами следит многочисленная команда рефери. Блокерам приходится разрываться на два фронта и для джеммеров противников стоять непроходимой стеной и своему успевать помогать прорываться вперед. В общем, бороться сложнее, чем кататься. И все это на четырехколесных роликах-квадах. Конечно, бороться или устоять на ногах во время борьбы. На вопрос, что дали эти 10 лет в спорте, роллер Рокс не успела ответить первой. Я заполучила жениха. Да, поженились недавно, ну и еще миллион друзей. И очень грубый рубец на моей ноге, да. Роллер-дерби – жесткий спорт, но кроме шрамов и синяков, неотъемлемая часть образа роллера-дерби – татуировки. У меня много тату. Некоторые были до, некоторые после. Это корона, подтверждение, что я играю за королеву боли, а это мои все звезды. Мы с ними единое целое, поэтому у меня здесь Ули, а вот это про два увлечения моей жизни – бокс и ролики. У меня есть еще тату, но я вам не покажу. Неожиданно из-за травмы из команды «Королевы боли» выбывает один из трех джеммеров. Острая борьба сходит на нет. К моменту истечения второго периода «Королевы» уступают беспредельщицам 66 очков. Исход матча предрешен, но тут процесс гораздо важнее результата. Несмотря на суровое противостояние команд, и на треке, и на трибунах царила радость с элементами любви.